Я запрошу Александра Антоновича. Александр Антонович. Я прочитаю свое новое стихотворение, посвященное Гончаренко центру и танцу школы гармония. И вновь и вновь танцуем мы. Сегодня вечером, 13 мая, Нас в Гончаренко Центр встречает. торжественную часть концерт нам обещает И непременно позитив вещает. Очередная дата подошла, И день рождения, и его пора пришла. Хорошие эмоции душа нашла, И будет это так всегда. Сегодня праздник, он сердца проник. Мы в танце проявляем лик. Мы ходим в школу танца и с гармонией живем. Мы па, как песню в танце каждый раз ведем. Мы Гончаренко цент по-своему уважаем. Его судьбу по-своему мы ласкаем. А нашего Антоновича папой называем. Его усилия для школы все серьезными считаем. Мы все смогли познать его науку, А танец нас не вызывает скуку. Заслуженно Ковальчука благодарим, Его уроки трудолюбия мы чтим. Сегодня трудно мне найти людей, Которые для танца всех милей, Тем более таких учителей, А Ковальчук с когорты наших дней. Всю жизнь он в танце как часы прожил, и коллективом, и гармонией он дорожил. И в дождь, и в снег, и в ясный день его гармония танцует. Мне поверь. И драмтеатр черкасские двери открывает. Гармонию, свет танца он пускает. Мы благодарны Гончаренко центру. Мы видим в нем отличные сегменты. Ведь дружба и гармония Гончаренко-центра – залог успеха данного момента. Я в школе танца также танцевал, танцую, в гармонии движения слагал и качество прессую. А Александр Антонович – прекрасный человек, умеет обучать наш век. Я поздравляю всех сегодня. Хорошего пути! И вновь и вновь танцуем мы. Вдохновение, здоровье и все новых и новых сба в вашей школе танца гармония, уважаемый Александр Антонович Ковальчук. Велике спасибі. Запрошуємо вас по вівторках і п'ятницях з 13 до 15 до 15 години. Будь ласка, і продовжуйте свою їх не, не, не по паспорту, а по подацям, по пісні, по співу, по пісням, по позитивним думкам. Адже життя це рух, а життя людини це рух. Дух, сила и души. А вам здоровья, здоровья, здоровья.